зайти, кому как хочется. Они занимаются уже в старшем коллективе и пришли к нам с вами как подарочек. В прошлом году, давайте мы с вами, девчонки, вспомним, сколько лет вы вот для молодой туники, сколько лет вы пропели в вокальном ансамбле в среднем? 4. Маша говорит много. Больше 4. 3-4. Но перед этим они пели в младшем вокальном ансамбле, чтобы родители просто знали, откуда берется класс. 3 тут, 3 в среднем возрасте, а потом они уже переходят почти что профессионалы и дальше повышают свое вокальное мастерство уже в старшем составе. В прошлом году они нам принесли удивительные победы. Они стали победителями конкурса «Невские дарования». Они получили диплом второй степени на очень значительном, мы считаем, региональном конкурсе «Голос русской души». Так что они, ну вот так скажем, победители. Они для нас победители. Сейчас Аркаша сядет за инструмент и будет вместо Юли Юрьевны аккомпанировать замечательное произведение санкт-петербургского композитора Сергея Большака, которое называется «Ветер». Это будет ветер, вот как говорю,